Я, уважаемые коллеги, сразу не могу не поблагодарить руководство Ассоциации Олега Витальевича за постоянный интерес к детской гастроэнтерологии и матрицеологии. И говоря о теме сегодняшнего, о теме сегодняшнего моего доклада. А, ну, безусловно, мне после Галины Анатольевны будет легче а, говорить, потому что основные направления, особенно диета, заболеваний а, заболевания печени а, уже были доложены. Я в двух словах коснусь вообще проблемы, проблемы заболеваний печени у детей. Безусловно, мы будем говорить о детях преимущественно раннего возраста, потому что подходы к диагностике диетотерапии, фармакотерапии, заболеваний печени у детей старшего возраста они практически такие же, как у взрослых. А вот структура и терапия патологии печени у детей раннего возраста действительно отличаются и отличаются существенно. А вообще, вообще, дети раннего возраста среди больных детей, я имею в виду, с патологией печени занимают до 30%, цифра не маленькая. Кроме того, как я уже сказал, этиология здесь намного разнообразнее, потому что включают и метаболические заболевания, а врожденный гепатит. И кроме того, мы имеем существенные трудности в диагностике заболеваний печени у детей этого возрастного периода. Ну и кроме того, вообще желудочно-кишечная Тракт и организм в целом а, имеют свои особенности в этом возрасте. Обратите внимание, что в структуре заболеваний печени а, у детей раннего возраста преобладают вирусные а, врожденные гепатиты. Преимущественно это вирусная теологии а, и а, метаболические заболевания, метаболические заболевания печени. В общем-то, это от вирусными, а образованными гепатитами, я напомню, мы называем ненатальными гепатитами, гепатиты, возникающие первые три 6 месяцев жизни ребенка преимущественно преимущественной вирусной этиологии и в этиологии например врожденных гепатитов ведущее место принадлежит так называемой группе торч инфекций преимущественно это вирусу и вообще вот сейчас анализируя так называемый криптогенный гепатит особенно у детей старшего возраста мы все чаще и чаще видим в анамнезе цитомегаловирусную инфекции, цитомегаловирусные поражения, в том числе и в печени. Поэтому мы как бы, переосмысливаем свой взгляд на эту инфекцию и а, о ее роли а, в патологии печени, особенно у детей старшего возраста. А, ну и а, практически все эти заболевания, эти и врожденные гепатиты, и на, на приобретенные гепатиты, они могут протекать синдромом холестаза. Ну а детей вообще новорожденных, мы, когда мы чаще всего видим прогрессирующий и семейный добро, доброкачественный семейный холестаз, в общем-то это вообще как бы заболевание, протекающее с признаками холестаза с рождениями. А, так вот, конечно, значимость синдрома холестаза и подходов к его диетотерапии и фармакотерапии терапии, а, действительно чрезвычайно высока. А как я уже сказал, дети имеют а, свои функциональные особенности, имеют и, и а, гепатабилиарная система, потому что а, для детей, особенно раннего возраста, характерен высокий уровень синтеза желчных кислот. Кроме того, а, они а, определяются... А, определяются незрелость, так, если можно сказать, печеночно-кишечной их циркуляции. Поэтому у детей первых месяцев жизни при наличии симптомов холестаза мы в первую очередь думаем о так называемом транзиторном синдроме холестаза. А если это приближается к концу первого полугодия жизни, то, конечно, мы акцентируем внимание на причины, метаболические причины заболеваний печени и наличие симптомов полистаза у детей второго полугодия жизни, а безусловно мы уже ищем органические причины, гепатиты. В общем, такой подход, в принципе, к клиническим признакам полистаза у детей раннего возраста. Среди особенностей течения самых распространенных поражений печени в, в этом возрасте, врожденного гепатита, это симптоматика э, выражена, это малосимптомное течение, это э, то, что э, формируется, мы чаще всего сталкиваемся с поражением печени, которое приобретает такое первичное хроническое течение, хотя и э, превалируют легкие и средне-тяжелые формы заболевания. И ну, еще очень э, тесно мы видим взаимосвязь э, уровня трансаминаз и течение заболевания. Это касается и постнатальных гепатитов у детей раннего возраста, хотя как бы, здесь течение более-менее приближено и к тому течению, которое мы видим, детей, течение, течение гепатитов и у взрослых, и у детей старшего возраста. говоря о диетической коррекции, диетической коррекции заболеваний печени, протекающих с холестазом, я также подчеркну, как и Галина Анатольевна, о том, что основными имеет место нарушение пищевого статуса. В первую очередь это, недо, это недостаточный вес, это гиповитаминоз и это изменение иммунного статуса организма. И в общем-то это объяснимо, потому что, потому что мы видим недостаточность поступления нутриента, она может быть связана и с пищей вообще как таковой однообразной пищей, которую дети получают, и с недостаточным аппетитом, с рецидивирующими инфекциями. Нарушается усвоение нутриентов главным образом из-за того, что присутствует синдром а, малябсорбции. А, и а, у этих детей повышенная потребность в нутриентах, а, прежде всего с связанная с недостаточным синтезом или повышенным распадом белка. Вот исходя из этого, в общем-то, ну а холестаз, учитывая то, что он, а, это одна из причин мальабсорбции и нарушается анимация жиров, она, сам холестаз является причиной того, что эти дети нуждаются в повышенном количестве энергии, практически в два раза выше, чем их здоровые ровесники. Так вот, питание детей с холестазом, питание детей раннего возраста с холестазом. Во-первых, это увеличенный объем питания. Также связано с абсорбцией Сегодня очень много и Олег Китаевич говорил о том, что а, при абсорбция нарушается а, м, а, всасывание различных микронутриентов, в первую очередь длинносыпочечных жирных кислот, а, кислот а, поэтому мы переходим. В общем, слава богу, сейчас есть смеси, мы получили достаточное количество с высоким содержанием среднесыпочечных три глицерина, вы понимаете, что учитывая как бы, недостаточное поступление желчи малябсорбцию, то среднецепочечные триглицериды имеют преимущество перед длинноцепочечными триглицеридами, поэтому мы используем и обогащение, и питание, модификацию питания, и обогащенные смеси. И если мать находится на грудном скармливании, то дополнительно даем смеси, содержащие повышенное количество длинноцепочечных жидных, жирных, среднецепочечных жирных кислот а повышенное содержание белка оно еще более выше чем говорила Галина Анатольевна по сравнению со взрослыми до 2-3 грамм на килограмм веса в сутки. А если есть цирроз еще больше, а если есть, если ребенок получает еще и гормональную терапию и стероиды то на еще на 50%. А, а, говоря а, о а жирных кислотах, да, ну, учитывая то, что а, вообще жировой компонент пищи очень важен для детей, особенно раннего возраста, в силу а, жировой направленности обмена. Поэтому как, этому компоненту уделяется особое внимание при лечении детей с патологией печени. По рекомендации Европейской и Американской ассоциации педиатров, гастроэнтерологов, нутрициологов, до 2% энергетической ценности рациона должно быть представлено за счет омега-6 полинасыщенных жирных кислот, соотношение должно быть омега-6 и омега-3, 5 к 1, 15 к 1 в этих пределах, и оно в общем-то... Мы сильно по этому голову, голову не ломаем, потому что практически во всех продуктах питания, которые сегодня выпускаются, выдерживаются в такие соотношения. Можно использовать природным поставщиком эссенциальные жирные кислоты и масло грецкого ореха, а дети чаще в связи с увеличением объема дети чаще кормятся. Кроме того, дополнительные, учитывая то, что мама не может прикладывать так часто в груди, мы часто используем в дополнение к грудному питанию и питание искусственными смесями, как я уже сказал, с повышенным содержанием среди триглицеридов. У детей старше двух лет мы используем, сегодня есть тоже стандартные высококалорийные смеси, тоже они, в общем-то, доступны для врача. Ну и все продукты прикорма, все как положено здоровому ребенку, точно так мы даем и в те же сроки с 6 месяцев детям раннего возраста и с патологией печени. Коррекция витамина, витаминами и минералами проходит, проводится так же, как говорила Галина Анатольевна, не буду останавливаться. Поддержка водно-электролитного гомеостаза. В общем так же. Единственное, что вот, инсоляция, мы много говорим о витамине D, говорим о том, что а, сейчас э, и солнце не то, и погода не та, но дело в том, что мы неправильно от детей э, одеваем. Да, то есть инсоляция, если ребенка одно лицо, безусловно, конечно, инсоляции недостаточно, потому что нужно, чтобы все тело было ребенка раскрыто, но мы используем э, и жирорастворимые витамины э, у детей э, с э, патологией печени если говорить о фармакотерапии, о фармакотерапии, то же самое, как и у взрослых, как и говорила Екатерина Антона, мы используем урсодезоксихолевую кислоту, вот наиболее яркий ее представитель урсофальк. используем, потому что она практически безопасна для лечения детей с рождения, с самого раннего возраста. Единственная дозы мы используем более высокие, до 20 мг на килограмм. Очень хорошо переносится, в частности у сафарки имеет очень большую доказательную базу при самых разнообразных желтухах. Он обладает, вот сапак обладает, кислота всеми эффектами практически, которые недоступны и теми, которые недоступны другим гепатопротекторам. Вы видите это на слайде, она обладает и цитопротективными, антиоксидантами, антиоксидантами, антиоксидантами такими такими таким и таким и таким и таким эффектами. И в общем-то это позволяет использовать его в качестве гепатопротектора у детей и с э, э, холестатическими вариантами поражения печени у детей раннего возраста. К тому тоже есть доказательная база в библиотеке Кокрайна. Дозы, как я уже говорил, мы используем до 20 мг на килограмм веса. Практически это выходит, вы видите на слайде, если мы говорим о детях первых лет жизни, а, то это до чайной э, ложки. А, Сутки, я имею в виду, разделенные в зависимости от возраста на 1-3 приема, как позволяет нам это проводить. В двух словах мы сравнили, мы сравнили вот такой подход, о котором я вам доложил с группой детей, которые получают и до сих пор, в общем-то, у нас в рекомендациях лечение детей с врожденным гепатитом, в том числе и с холестатическими поражениями, лечениями, как, в которых пропагандируется синдромальный такой подход, синдромная терапия. так вот, мы сравнили с нашей вот такой адаптированной системой, при которой диетотерапия, как я уже сказал, была модифицирована несколько препаратов интерферона ректальные и у вот таком дозировании. Вот в общем-то такой подход с применением среди цепочечных Вот в общем-то такой подход к ведению больных с холестатическими поражениями печени у детей, на наш взгляд, эффективен, а на наш взгляд он эффективнее, особенно это касается купирование основных синдромов заболевания, в первую очередь дислептическое, интоксикационное, что, в общем-то, и позволяет нам рекомендовать его и пропагандировать среди педиатра, а вот сейчас и среди вас, присутствующих здесь взрослых врачей, семейных врачей, потому что, я так понимаю, мы все ближе, ближе и ближе на педиатры и терапевты, и семейные врачи должны как бы впитать то, что знают педиатры, и наоборот. Я благодарю вас за внимание и буду рад, если вам окажется полезно в вашей работе.